Рад приветствовать на своем канале. Хочу показать свою работу, чем я занимаюсь именно в основном. В основном ремонтирую вот такие вот копарки наши, да. Что же с этой копаркой случилось у нас? Случилось то, что эта копарочка наша в один прекрасный момент заглохла и не захотела запускаться. Осмотрев полностью все, сделал компьютерную диагностику, у нас нет вовсе никаких ошибок, что и странно. Ну, в первую очередь, когда в нашей фирме такое случается, то наши операторы меняют топливные фильтры и воздушные тоже. Вот здесь у нас два таких фильтра топливных, они уже заменены. Ну и что, запускать его, запускали, но ничего это не дало. Потом уже шеф позвонил мне, я приехал и сразу же смотрю вот этот стойник. Плохо, конечно, через камеру видно, но на дне, вон видим, да, так блестящие наши опилки такие, стружечка наша. И повторяю, это уже заменен, фильтр и прочищен. На дне у нас лежит стружка металлическая. Что же это может означать? Это означает лишь то, что сейчас зайдем на эту копарку нашу любимую. Так как у нас в этой копарке нет топливоподкачивающего насоса электрического, электронного, да? У нас есть механический. Он находится вот здесь. Когда оператор копарки нас крутил стартером, я проверял, то этот насос-то качает топливо на топливные. Здесь на этом двигателе стоят у нас два топливных насоса, которые подают топливо под высоким давлением на листву рейл. И здесь стоит у нас датчик давления рейла. И что же у нас оказалось? Оказалось то, что вот эта помпа, уже у нее люфты появились и начала гнать стружку. Топливные два насоса начали качать и закачали эту всю стружечку в рейл. А с рейла, естественно, они пошли на форсуночку. Что же мы делаем? Снимаем сейчас демонтаж вот этой помпы и демонтаж форсуночек. Все отдаем на проверку. Оператор уже все два, там видим место у нас, где два отверстия, да, там стоит у нас две топливных насоса, два топливных, видим, да, они механические, и оператор копарки уже наш открутил, и отдали мы их на ремонт, либо же на регенерацию там. В общем, откручиваем. Демонтировал наш топливоподкачивающий насос. Здесь немного с проводкой разобрались. Теперь нам надо рейл открутить. Трубку вот эту, да? А там аж снизу идут на трубки такие на подачу топлива. Как всегда, доступ плохой. Видим, да, здесь два отверстия, а вот здесь должны у нас стоять топливные насосы. Откручиваем и демонтируем этот рейл. Открутили мы наш рейл, трубку и трубки, подающие с рейла на форсунки топлива. Теперь остается нам вот, видим, ключ на 24. Открутить вот эти трубки, подающие на форсунки топлива, видим. Они вкручены в ГБЦ наш. Сейчас откручиваем. Ну что, пришел черед к подающим трубкам. Вот они, три штуки уже открутил. Вот здесь одна осталась. Берем такую большую отвертку и поддеваем вот здесь. Неплохо выходят, потому что на резинке так. Есть. Вышло. Вот. Здесь видим два таких шарика, они фиксируют. Все это уже сняли, и теперь будем клапанную крышку снимать пластиковую.
Открутили мы вот этот пластик, который штекера идут, чтобы был доступ лучше. И откручиваем двумя болтами наш сапун. Вот этот уже открутили. И сейчас полный доступ есть к клапанной крышке. Клапанная крышечка прикручена у нас 8-очкой, ну, под ключик 8. Будем раскручивать. Сейчас все здесь сжатым воздухом продмухаем и откручиваем. Сняв клапанную крышку, видим следующее. Такое интересное резание у нас. Видим, у нас прокладка ГБЦ, такая пластиковая, резиновая, да, и в ней вот здесь штекер, и идет провода на форсуночки. Видим, да, как сделано. Очень интересно, я бы сказал. Сейчас откручиваем нашу проводку и снимаем вот это все. Открыт будет полностью доступ к нашим форсункам. Вот видим наглядно, какого плана у нас прокладка крышки клапанов, да, вместе идет со штекером и с проводкой. Видим то, что старая система у нас, нижний распредвальный двигатель. Да, только уже 16-клапанный, 4-цилиндровый, все по-старому, нет никаких гидрокомпенсаторов, ничего. Ну и таким макаром у нас прикручены форсунки. Вот, мы просто сюда вставляем вот так отвертку, вот, и оно у нас поддеваем и выходит. Здесь тоже уже так само. Так что мы уже почти в цели. Форсуночки все демонтированы. На всякий случай подпишем, где какая была. Назад установили, потому что неизвестно, сколько будет реставрация всего этого безобразия длиться. Назад установили мы прокладку, крышку клапанную. И осталось нам, было то, что в этой копарке мало у нас топлива. Сейчас мы все сточим это топливо и промоем бак. Ситуация идет у нас следующим образом. Топливоподкачивающий насос мы демонтировали, и есть ощутимый люфт. Демонтируем у нас рейл, на ультразвук отдадим мы его. Форсунки мы отдадим на проверку, если что, на реставрацию. Топливные насосы высокого давления, 2 штуки уже до меня демонтировали. Так что вот как-то так. Сегодня я справился со своей работой, собирал полностью все инструменты и буду выезжать на свою базу. Всем, ребят, спасибо. Ну и до новых встреч. Лес, песок, романтика.